компьютерной стране я сложностью измучен, и в лодочку сажусь послушать скрип уключен. От косности своей хоть плащ тут от обиды, а под такой же скрип Язон достиг Колхиды 2500 или больше лет спустя. И хитроумный бог здесь был бы, как дитя. А окажись он там, на том же побережье, там та же простота, и все законы те же. И если бы Зарго он вылезти посмел, там встретили б его лишь пули вместо стрел.